Вот вы когда очень счастливы, вам же мир этот в целом нравится? Эти очереди не очень длинные, но в зеркале точно красавица. Вы когда очень счастливы, то проблемы не слишком глобальные. Настроение своими порывами не нарушит покоя нормально. И вот когда вы такие счастливые, когда стаканы наполовину полные, когда вы любите любимые, когда вы не под, а над волнами, тогда вы себя обнимайте взглядом и запоминайте себя довольного. И смотрите в глаза тех, кто рядом, когда рядом вы спокойны. Вы же когда счастливы и самые, то точно знаете, что главное важное. И это что? Строить ракету, быть мамой, оно позволяет быть очень отважным. Оно позволяет держать спину прямо, и даже если кто-то очень несчастный ворвется, положим, в вашу нирвану, с улыбкой ему пожелать.